Жизнь прекрасна, и все, что с нами происходит, это однозначно результат наших мыслей, наших действий и наших мечт. Все, все что мы где-то глубоко в этом знании думаем о себе, о своей жизни, о, о том, что с нами происходит, вот мы думаем, что мы неудачники, а да? Денис, все херово, все плохо. А, у меня там то-то -то забрали, то-то -то украли, а там, а там я просвячивалась. Все время человек напоминает себе самому про вот, вот эти какие-то провалы в жизни. И он так и живет, и, так, и то с ним и случается. А когда ты постоянно думаешь, блин, как, как бы вот это было хорошо у меня, а тут я еще познакомился с классным человеком, и, и, и ты это притягиваешь, то есть все, что ты думаешь, то с тобой случается. Ты так и живешь, ты и получаешь в жизни то, что ты заслуживаешь ты живешь херово, значит ты так заслуживаешь. Значит, ты не стараешься. Если ты живешь хорошо, значит ты это заслуживаешь. Если ты живешь с мудаком, значит ты это заслуживаешь. Не надо жаловаться. Все, так, ты не дерево, Поменяй жизнь. Ты не, ты, не пред... ты не заставляет жить с людьми, которых ты не любишь работать на работе, которую ты не любишь, подниматься по утрам и думать, а вот, блин, опять на работу. Я никогда так не думаю. Я всегда думаю, класс, что мне сегодня интересно будет на работе. Я не работаю, я получаю удовольствие. У меня нет это, это обязательств этих каких-то... Я получаю еще и деньги за то, что я получаю удовольствие. Ну классно.